Всем привет! Сегодня сниму про мучника своего. Переселил я его вот в это ведро. Вот он. Сейчас он много окукливается. С аквариума я полностью все вычистил. Дня 4 я кормил курей перепелов этим мучником. Вот оставил себе немного. Его развелось очень много. Это офигительная добавка, подкормка для этих вот. Дохлая есть. Офигительная добавка, подкормка для птицы. Это вообще супер. Яйца вот. Сейчас покажу. Вот такие яйца несут куры, перепелки. Яйца в размере увеличились, как они его стали есть. Перепелиные яйца стало попадаться много двухжелтковых. Это вот, ну, средние яйца бывают вообще огромные. И перепелиные, и куриные. Вот такие яйца они несут. Куры. Попугаи, я вот не знаю, я даю им кормушку, а кто, я не смотрю, у меня же там щеглы есть еще и эти, чечеты. Сейчас посмотрим, дадим. А, еще вот я сейчас его держу. Субстрат у меня дробленка, горох, пшеница, овес, ячмень дробленый, мелкий вот. Вот, вот. Отрубей у меня не было, я им не насыпал. Ну и хлопья. Здесь морковка, капуста листный. Больше я ничего им давать не буду. Сейчас несколько штук поставим, попугаем. Щеглам посмотрим, кто подлетит, будет кушать. Он сейчас окукливается. Ну, сейчас вот стульчика дадим. Так, вот они, мои ребята, орут, поют, то есть целыми днями. Целый день что-то у них какие-то базары свои. Сейчас посмотрим, кто подлетит. Так. Блин, будут они, нет, сейчас подлетать. Что-то они все своими делами заняты. Даже на кукурузу вон. А вон щегол в кукурузу. Сейчас приближу. Так. Ну-ка сейчас посмотрим, кто там подлетит. Вот щеглы. Щегол песок ест речной. Вон, второй подлетел. К мучникам никто не летит пока. О, щегол увидел, вот. Ну, видимо, их щеглы едят. Он взял его, полетел. В лапы. Блин, попугаи, вот я не знаю, они подлетают его, едят, нет. Вот одного съел. Видимо, щеглы съедают всего мучника. Честно говорю, я не видел, что попугаи его ели. Я ставил им туда, вовнутрь, как-то. Они его просто потрепали, и все. Ну, такие дела. Мучник — это хорошая белковая добавка. Опа, сейчас звонит уже. Ну ладно, вот так. Мучник — это хорошая вещь, так что держите для своей птицы. Очень полезная вещь. Ладно, спасибо за просмотр. Всем пока. Скоро.